ребята, в прошлом году мы с вами познакомились с Республикой Дагестан, с ее символикой, расположением, достопримечательностями. Сегодня мы будем говорить о культуре и традиции народов Дагестана. Давайте, ребята, мы послушаем стихи о нашем прекрасном крае. Мой Дагестан неописуем, как ты прекрасен, словно рай. О, Дагестан, ты словно сказка, чудесный, горный, милый край. Оглянись, ты видишь горы, а вдали сверкает море. Это Дагестан. Здесь кмыки есть и лакцы, и лезгины, и аварцы. Все живут одной семьей, любим свой край родной. Вот он лежит, мой край, сати, каким он стал. Друг, непременно переезжай, чтущий Дагестан. Ребята, давайте мы с вами поиграем. Я буду задавать вопросы, а вы будете отвечать. Как тебя зовут? Хадижа. Так. Кто ты по национальности? Лезгинка. Где ты живешь? В селе или в городе? Наша республика. Дагестан. Как тебя зовут? Лазиза. Как твоя фамилия? Мегфамильска. Как тебя зовут? Алина. Наша республика? Дагестан. Да, правильно вы отгадали. Мы живем, ребята, в республике Дагестан. Дагестан богат своей культурой, традициями, адатами, разными народностями, которые говорят, ребята, на разных языках. Чтобы поближе познакомить с культурой, традициями, обычаями народов Дагестана, в столице ежегодно проводятся праздничные майданы, где каждый показывает свои промыслы и угощают людей своими традиционными блюдами. Звучит, ребята, много музыки. Весь Дагестан, ребята, как на ладони. Мы сегодня горды, что родились и выросли в прекрасном краю, многонациональном Дагестане. Народы Дагестана имеют удивительно богатую культуру, учат жить, трудиться, соблюдать добрые традиции дагестанского гостеприимства, воспитывать уважение и почитание старших. Продолжим наше знакомство традициями Дагестана, но уже, ребята, в духовном наследии. Сказки, сказания, присказки, потешки, загадки, пословицы, поговорки слагали народы Дагестана веками. В них людская мудрость, любовь к детям, к своему краю, к его людям. Ребята, давайте с вами вспомним заклички, прибаутки, колыбельные песни, которые читали и пели наши мамы и бабушки.
овцу. Если хринешь, как река, подарю тебе овцу. Крысенька умница смотрит в окно, сонная улица, сыро и темно. Крысенька умница, дай нам ответ, солнце проглянет или нет. Сейчас, ребята, я хочу удивить вас хитроумными загадками. Ими славятся народы Дагестана. Не игла, да уколю, не огонь, да опалю. Крапива. Молодцы. Что за чудище ползет, солнце красное крадет? Молодцы. Посмотрите, синий пруд, гуси белые плывут. Облака. Молодец. Белый камушек катается, а уронишь, разбивается. Молодцы. Мост построит в высоту, сам же ходит по мосту. У каждого дагестанского народа свои самобытные игры, переходящие из поколения в поколение. А сейчас, ребята, мы с вами поиграем в игру. Игра называется «Подними платок». Дагестанцы очень дружный и гостеприимный народ. Дружба дагестанцев скрепляется добром, заботой, уважением жить с добром. Ассаламалейкум, сосед! Ассаламалейкум, сосед! Печка топится, сосед! Топится, сосед! Вино варится обед! Варится обед! Чего хинка варится? Как это хинка варится? Хинка чем заправится? Чесноком! Заходи, сосед, садись! Хинка с мясом гнет! Дети, у меня в руках волшебный сундук. К нам прислали это из горных районов Дагестана. Вам надо отгадать, из каких произведений отрывки. Я буду вам давать письма, а вы будете отгадывать.
На дворах танцевал, барашек родину потерял. Шел мимо старый хитрый волк, барашки он зубами шел. Следующее письмо. Передаю. Рано утром серый волк повстречал козленка, а козленок серый волк спрашивает громко: козленок маленький, козленок серенький, что у тебя на ножках? Пуховые носочки. Из какого произведения? Из супов серый волк и 3 маленьких козленка. Молодец. Следующую мы выберем с помощью считалки. Ой, рада, не догнать нас никогда. Мы быстрее козлика, верблюжонка, ослика. Это письмо к нам прислали из Ахтынского района. Пишет девочка Фатима. Рано утром голубок прилетел на бугорок. Видит чудо целое, маленькое, белое, и земли глядит росток. Просит он воды глоток. Голубь, голубь, без воды пропадут твои труды. Из какого произведения? Из супа пшеничного зерна. Так. Следующее письмо передаем. Размотала я клубок, завязала узелок, завязала 2 узла, 3 края соткала. Красный, желтый, голубой, выбирай себе любой. Так. Следующее письмо к нам отправили из селения Гунир. Пишет мальчик Хабиб. Однажды балхарец Гончар повез на продажу товар. Ходил он с товаром повсюду, но люди не брали посуду. Богатым подай серебро, на что им из глины добро? Купили бы бедные люди, ну что им держать в той посуде? Молодцы, ребята! Вы хорошо знаете произведения дагестанских писателей и устного народного творчества народов Дагестана. Дагестан – страна гор. На склонах гор лепятся аулы. В каждом из них мерилом человеческого достоинства считалось мужество и честь. Каждый аул Дагестана чем-нибудь дославен. Давайте пойдем к выставке и познакомимся с работами мастеров. Некоторые из них – аул Балхар. Самые прекрасные кувшины делают из обычной глины. Так же, как прекрасный стих, создают из слов простых. Знаю квачинское искусство, не ищите в нитках серебра. Нос это тотально. Сердце, квачинцы, мастера. огромную страну, рынок наших гор. Рынок наших гор, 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 рынок
Дагестанцы очень веселый народ, любят меткое слово, смех, юмор, но больше всего ценят дружбу. Дружба между народами самое дорогое и самое богатое, великое Дагестана. И мы должны дорожить этим богатством, если мы хотим мира и процветания нашего края.